Представьтесь, пожалуйста, имя, с фамилию, Секретарь должен. городского совета Сабадаш. Еще раз. Сабадаш. И научится? Артем Викторович. Город горит, город страдает, люди выезжают, пытаемся помочь, эвакуация не объявлена. Но людям пытаемся всячески помочь, чтобы могли выбраться в более безопасные места. Особенно дети, старики. Очень большая проблема с вывозом стариков, которые не могут ходить. Нет, нет транспорта и дорога очень небезопасная с выходом на большую землю. Есть огромные трудности с водой, в городе нет тепла, в городе нет электричества, в городе нет связи, никакой больница работает. Установлен генератор, включают по мере необходимости, операционные работы. За это время ну, за последние сутки один человек погиб у нас, один ранен. Російсько-терористичні війська продовжують обстріли жилих кварталів. Ще донедавна це був клас звичайної середньої школи в Авдіївці. Зараз він виглядає ось так. Всі окна повибивали в мене в квартирі. Чотири окна все голі. Балкона немає. Вона до улиця корольова. Всі дома розбиті. Подальше провідте. И вот это целыми днями. Да такие обстрелы страшные, сумасшедшие. Сегодня уже три взрыва таких прилетело сюда, где они приземлились, не знаю, в той стране, по-моему, где-то. Я хочу жить. У меня жену убила с ребенком. Я не хочу защищать никого.